Сейчас покажу вам средство универсальное. Можно и стирать, мыть посуду, удалять загрязнения, сильные въевшиеся. Это делается из двух ингредиентов. Это кальцинированная сода и хозяйственное мыло. Мыло мы берем на терке, натираем 50 грамм, и соды 3 столовые ложки или 30 грамм. Сейчас вода дойдет до закипания, и мы закинем мыло. Вот мыло доходит у нас. Засыпаем. И будем помешивать до полного растворения, чтобы не осталось ни комочков, ничего. Этот рецепт я увидела на ютубе. Очень понравился. А следующее видео покажу, как делать гель для стирки из хозяйственного мыла. И покажу, как сделать из обычного мыла Дуру мыло для рук с медом и с маслами. Сейчас вот доходит раствориться наше мыло. Наше мыло полностью уже растаяло, растворилось. Ни одного ни комочка. Добавляем по чуть-чуть соды. Если вы берете обычную соду, то уже нужно раза 3 побольше. Она уже прям как гель уже густеет. Этим средством можно и стираться. Сейчас все дойдет до закипания. Я его отключу, остынет. Перелью по баночкам. Она остынет. И можно стираться. Станет она как паста. Как примерно пальмира. И можно стирать. Убирать. А вот я взбиваю венчиком. Дети спят, не стала я миксер включать. Вот сейчас собью и залью вот по ведеркам. Пользуйтесь, очень хорошее средство. Проверено уже.